Друзья, еще раз всем привет, да, с вами Сергей Скорягин, подписчики на мой канал. Я тут, навожу порядок, да, собираю весь мусор, душеньки все растягивают, вот, у меня здесь свалка, да, для костра, здесь это все полить буду, но малы все растягивают по двору, да, самое вкусное выбирают, то. Здесь, хочу продолжить делать вольер и поставить еще дровник, да, новый. Друзья, хочу вот этот сарай разобрать. Старый он уже завалился почти. И вот этот дровник тоже разобрать. То. Здрасте, с Геральдом пришла то. Рико! И вот эту старую баню разобрать. Она валится уже. Ей, конечно, полно пыздается нам, блядь. Убрать туалет нахрен этот, блядь. Геральд, это мой мальчик. Как ты с Настей погулял, а? Засранец мой. Красавчик, ну засранец. Геральт. Красавчик.